Всю дверцу по периметру закрывает стекло. Его размер составляет 100 на 50 сантиметров. Оно покрыто шелкографией. Размер видимой части стекла составляет 80 на 29 сантиметров. Обзор пламени немного перекрывает козырек подачи воздуха на стекло. Если не учитывать его как видимую часть стекла, то обзор пламени будет доступен на отверстие размером 80 на 24 сантиметра. Также забыли упомянуть патрубок подачи воздуха извне. Стандартно он расположен на задней стенке. При необходимости его можно подключить через низ печи. Для этого в нашей нише присутствует вырез лазером для облегчения его подключения.